Всем привет, народ, и вы на канале Егоров ТВ. И сегодня мы поговорим о наводках. Многие, кого я знаю, мучаются. Много кто у меня спрашивал, как я их победил. На самом-то деле, еще где-то месяц-два назад у меня просто дергался глаз. И просто я постоянно домой приходил, меня так бесили эти наводки. Наводки — это звук мотора, который мы слышим через динамики. Я вам так расскажу. Это визги, свистки и прочая канитель, который так бесит. Заведем автомобиль. Включим магнитофон. Вот, без музыки, просто. Это просто ад. Вот представьте, я ездил почти вот с таким же звуком. Это просто дурдом. И ты включаешь музыку, и как бы уже полегче становится, но это невозможно. А выход оказывается вообще простой. Смотрите, берем, вытаскиваем свой магнитофон, цепляем провод на корпус магнитолы, делаем крючок и любой РЦА вытаскиваем, вообще любой, насрать. Этот крючок затаскиваем вовнутрь и вставляем обратно РЦА. Включаем магнитофон. Все, ребята, все. Вот звук в ноль. Кроме мотора из-под капотки мы ничего не слышим. Все отлично. Теперь, если вы это сделали и наводка не ушла, не огорчайтесь. Оставьте этот провод все равно там же и переходим туда, где у нас установлены усилители. Вторая проблема у меня была такая, то что усилок, именно который отвечающий за фронт, был прикреплен к спинке сидений в металлический. То есть здесь металлический каркас, и он хорошо держался, а это все без вопросов, да. Но из-за того, что минус был, то есть через кузов на металлический каркас, и с металлического каркаса переходил минус масса на усилок, тоже создавала визги. Поэтому, ребята, если у вас такая проблема, сначала мы делаем на магнитофоне проводочек, это занимает просто минуту. А потом мы откручиваем усилитель, чтобы он не касался. И если фон пропал, то все отлично. Как-то вот такая, короче, у нас сегодня серия по этой глобальной проблеме, которой многие просто парятся. Это реально бесит. Это просто невозможно слушать музыку. Все очень просто. Проводочек. И следить за тем, что усилитель не был прикручен к кузову самому автомобиля. Как-то так, ребят. Всем спасибо за просмотр. До новых встреч. Пока.